всем здорово, друзья, с вами снова мячик, записываем Девятая серия, покупка 4-й низкого дивизиона. Поехали. Ребята, у нас слушаешь ЦПшников. Два цопника ЦПшник был один закончил карьеру, один ушел. До нас пришел Шумехи. И до нас пришел Гвардии. В моих планах купить ПВшников, я думаю, что мы продаем Дарка, Нападающего мы продаем. У на ПВ, ЦП и ЦЗ. Я сейчас игроков поставлю на трансфер, и вам показываю. Так вот, у нас покупают Ювентус за 22 миллиона. У нас покупают док на 42 миллиона. Я хочу купить... Так вот, игроки продаются, у меня... Я хочу купить Марко Ассенсио. 29 лет. 2019 в 19-й 19-м году он был хороший 7 лет назад. Я хочу купить у него да, хороший. Ну я хороший. Выше среднего. Пост на поганый. хороший. Скорость хорошая. Мне сейчас у него заканчивается контракт. Я, хочу, я его покупаю за 35 миллионов. 35 миллионов, ну нормально типа, я считаю нормально пока согласуем контракт пока все такое я считаю нормально и да, на, мне предложили и мне еще предложили за Лонск Геннаус. у нас лучше бомбардир мы сейчас чемпион чемпионшипе, если кто не знает за него предложили 15 миллионов и 15, да, даже 17, да, 17 минут, него подложил, я согласаюсь, я его продаю. Пока я покупаются, продаются, мы играем таким составчиком, творческие поединки, и то, я могу выиграть до, до, Я выбрал кубок, так что поехали играть. Ребята, у нас одна четверта против Баварии принципе, нас катает, но на мы и... Хорош. Шмехи на опыте просто. Шмехи на опыте. Вот так. Хорош. Гвардия, это я бачу. Пицца. В Кастанье. ой, -ой, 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 -ой. Гвардии, Мы выиграем в аварию 2. 1. поехали. Да? Нас покупают нападающим. За 17 миллионов. До нас приходит Марко Ассенсию Ребята, я подписываю на ЦЗшника. Тревон Кловоно. К... Хлован. так. 25 лет, 75 к вес. 195 рост общий 78 физуха хорошая оборона хорошая сталантику бросается подкаты часто э -э проезд на крыльях поворотом цеплязание под по -по прокат мяча нормально подписываем мин стоит 25 миллионов Цель у него заканчивается контракт и мы его подписываем и у нас покупают эйкенс за 5 миллионов. Ребята, у нас такие составчики, конечно, марка Сентира, Кхаулон, у нас качается ЦЗшничек, ЦЗшничек качается, СЦПшник качается. Поехали играть полуфинал и финал товарищеский поединок. И, и, у нас полуфинал против Напоя. Товарский поединок, полуфинал. Мы боремся за 12 м. Мм. В Дании Хорош. Гамсар. Гамсганг. Гамсарганг. Если я правильно почитал. НЦПшник, он тоже хороший. Он еще умеет на ЛВшнике играть. Гварди... Гварди не забывай, не забывай Марко Осенси. 3 один Напои не чувствуем. Гварди хоп. Ну, по центру. Ой, забываем. И напусти. Хорош. Кунвенск. Рувашник наш. Кованск. Хварди. Оп, скидончик вот такой вот. И бой. А что такое? В сайт? Да, в сайт. На шмехе уже бегал. 4-1, зато выиграем. Мы выиграем на 4-1. Поехали дальше. И мы играем с VRL. Финал. Скидка. Шмехи. Шмехи на опыте. Шмехи на опыте. 30, 38, 40, вот это напомню. Та, тащи я к молодой. А, я дико извиняюсь, товарищ судья. Хорош. Центр. А, я, я, я дико... Хорош. Е, забыть, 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 забы. а, спокойно, спокойно, спокойно. И в Дони. Mm -hmm. Если мы сейчас... Есть... Так, шмехи. Я бачу шмехи. Я бачу что... шмехи. Пяточка там. А, мы проиграем в Реал 2-1. Э, ребята, у нас 2 эмов я хочу купить ЦПшника. На основе ЦПшника я выбираю Лоунсен, то он стоит 80. И остается 2. Гравенберг, он стоит 45. Ну, думаю, за, за, 40 можно срубать, у нас таких бабок, у нас таких денег не Но, есть Ориленд Мат. У него заканчивается контракт. Статы офигительные. 72 рейтинг. Датчанин с Брайтоном. My, my okay. Ребята, ми підписуємо його. Ребята, а мене треба було закінчувати. В сьогодні, в серии у нас буде вже ігра за ігри Європи, с чемпионшипом. С вами був Данчик. це была Гарьера Куб 14 дивізіону. Всім пока-пока.